Здравия тела и ясности ума, дорогие друзья! Сегодня я расскажу о применении препарата «Микстура Турмерик Плюс» в терапевтических и профилактических целях. В качестве основного терапевтического данный препарат применяется при функциональная диспепсия, синдром раздраженного кишечника, метеоризм, вздутие живота, гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь, хронический гастрит, язвенная болезнь желудка, язвенная болезнь двенадцатиперстной кишки, хронический панкреатит, хронический холецистит, жировая болезнь печени неалкогольного генеза, колоректальный рак, рак поджелудочной железы, рак желудка. В качестве составного компонента микстур и терапевтических комплексов данный препарат применяется при следующих заболеваниях: дисбактериоз кишечника, хронические воспалительные заболевания кишечника, неалкогольная жировая болезнь печени, метаболический синдром, гиперлипидемия, хронические заболевания печени, синдром малабсорбции, воспалительные заболевания поджелудочной железы, функциональные нарушения желчевыделительной системы, хронические инфекционные заболевания желудочно-кишечного тракта, системные воспалительные заболевания, иммунодефицитные состояния. В качестве профилактической терапии препарат применяется при следующих симптомах, состояниях и заболеваниях: функциональные нарушения пищеварения, склонность к метеоризму, хронические воспалительные процессы желудочно-кишечного тракта, нарушение желчеоттока, метаболические нарушения, снижение антиоксидантной защиты организма, хронические заболевания печени. Основные фармакологические свойства препарата: противовоспалительное, антиоксидантное, гепатопротекторное, гастропротекторное, иммуномодулирующее, антимикробное, спазмолитическое, карминативное, холеретическое, антиагрегантное, хемопревентивное. В соответствии с фокусными фармакологическими свойствами и доказанной эффективностью препарат можно применять как замену следующим химически синтезированным препаратам: симетикон, домперидон, метоклопрамид, амипрозол, панкреатин, урсодезоксихолевая кислота, дротаверин, альмагель. Дорогие друзья, расширенную информацию об истории применения препарата, его фармакологических свойствах, противопоказаниях, фармакокинетике, фармакодинамике, механизмах действия, биобезопасности, противопоказаниях и дозировках вы можете получить на официальном сайте Азия Биофарм на странице описания данного препарата. Применение препарата в терапевтических целях осуществляется после консультации с лечащим врачом или профильным квалифицированным специалистом. Вы можете задать ваши вопросы по препарату и его использованию в специализированной конференции, а при необходимости записаться на прием к специалисту интегративной медицины. Ссылки в описании к этому видео. Будьте здравы и до новых встреч!